Доброе утро. Вчерашняя начиная сборка, надо сейчас все убрать вовнутрях и накрыть как раз листы. Хорошо, что вот подсохло все. Что за дождь начинается какой-то дурацкий. Хочется поделать и то, и то. Ладно, будем сейчас складку. Я вчера тут блоков накидал, кстати. Ну, которые уже примерять надо, да. И я хочу сказать, что уже верхние ряды пошли все ровно сразу же. Там подточить надо. То есть я плоскость уже выровнял, как бы, и перехода вот этого нет уже ребра. Хочу ответить на комментарии, которые возникли по поводу того, что я вот тут делаю. У меня суета какая-то тут, непонимание. Непонимание у меня только в том, насколько будет эффективно прогревать комнату эта стенка. Если я оставляю целиком стенку, я об этом говорил уже, как бы, может, не смотрели, те, кто комментирует. Либо я топлю камин и грею весь дом, либо я топлю камин до того момента, как нагревается эта комната, а дальше я его не топлю. То есть он перетапливает эту комнату. 10 квадратных метров это спальня. Зачем нам спальня? Тут жарилка такая. Исходя из печки, которая в старом доме, вот эти печки, вот за печкой стоит кровать. И когда печка натоплена, там в этой половинке, половинка что называется по-старинному, там жара, там кровать нагретая, хотя пространство все открыто, туда есть где разлетаться, а тут будет замкнутое пространство. И то есть я понимаю, что если я оставляю целую стенку 2,5 метра, да, на 1,5, плита такая тепловая, тут будет трэш. Открывать окно, ну как бы топить улицу, как бы нет резона. Поэтому решено сделать такую полосу. До самого верха будет полоса. Ширину 30, ну не знаю, вот кажется мне этого достаточно, потому что здесь нагревание идет максимальное. Да, сразу же жарко. Тут. Ну, понимаем, что радиатор, вот батарея, да, работает. Она же нагревает комнату, да. Да, тут не постоянно, но все равно как бы аккумулирование энергии здесь большое. То есть, даже если мы топим его в режиме камина просто, да, топочная часть, вот здесь вот 3 слоя кирпича, она прогреется через какой-то промежуток времени, и это пятно будет жарить. То есть даже если летом мы просто хотим пожечь костер, нам летом вообще тут тепло нафиг не надо, да? Вот, поэтому вот такая фишка. Еще, причем, почему так? Здесь будет 100-й блок. Я посмотрю, как будет эффективно это сюда прогреваться. Уже как бы здесь за чистовую все сделано. Здесь декоративно будет все заделано красиво. Потом это все будет. Вот здесь вот заватится, как я и говорил, да, ватой пройду. Но тепло надо выходить же куда-то. Ну как бы ватой я вот здесь пройду, в принципе, да, что я... Зачем мне это отгораживать? Тут будет толщина большая оставлена, прослойка воздушная. А еще я хочу, здесь у меня идея, я вот здесь каналы такие оставлю, ну, какие-то под решетку. Чтобы именно тепло выходило сюда и сюда вылетало. Стенка это не будет соприкасаться, это вниз я цемента напихал, но внизу такого расширения нет. Сверху это вообще нигде контакта нет, кроме ватного. Ну вот как-то так, в принципе. Думаю, ничего тут такого замысла. У меня, я говорю, у меня дилемма только, какое количество оставить промежуток. Ясненько, понятненько. Так, ну все, я окучил. Опять камни.
Не были все убраны, опять они в режимку пришли. Сейчас неоднократно, я так понимаю, не будут участвовать. Блин, хочется уже делать фасад. Так, показать бы, да? Ребята, это фасад. Кликфальцевый фасад. Это профлисты, как бы строится хозблок в этом году будет. Вот так вот. Надо уже... В этом году есть планы, которые надо сделать, осуществить, да, задуманное. Ну, весь акцент, конечно, на дом, а снаружи, вот, и потом подшивка вся. Я решил сначала обшить фасад, а потом подшивать уже софиты, вот это все, чтобы не заниматься фигней. Я туда заведу железо, а сверху уже накрою. И вот, накрою и вот. И вот в таком это виде все приезжает. Киньте. Даже не знал я. Такой он, конечно, забавный. Это самые длинные стороны. Он без разделения идет, это вертикально, то есть без стыка. Фальц Pro, ладно, 5. Проказка отпадает, которую мы планировали. Почему-то решили вот это сделать. Хочется нам так, чтобы... Вообще изначально планировался дом в виде барнхауса. В стиле барнхауса. Но по мере как-то что-то мысли переигрались. Бортхаусенка мы еще построим. Он будет, только меньших габаритов. На станок, по идее, собирать. Сегодня в город поеду, потому что надо привезти масла. Пойду-ка чуть пособираю его. И вообще еще хотел со скважины стоя воду качнуть. Мне вода теперь покоя не дает. Ну вот, опять вот подровняли. Может, кто заметил, на стекле было черное, это вот здесь вот. Вот, думаю, дай попробую этим лезвием скоблину. Короче, лезвием срезается начисто. Потом, думаю, поскоблил, думаю, нафиг. Взял тряпочку, начал тереть. А с водой, а если что-нибудь добавить туда, так вообще. Вот это я просто, вообще отмылся. Я думал, это конкретно присасывается. Изи чистится, это все легко. Сколько времени я утопил, первый раз я это сделал. Отлично. Что, я до обеда положить булочки. Скоро уже обед. Хожу здесь туды-сюды. Ну что, вот оно, где коснулось шарик-то. Это все залипло и, соответственно, засохло. Пошел чистить пистолет, все сделал, крутил. Ну, тиски никто не отменял, силу тисков, поэтому это 5-секундное дело. Шарик решил сейчас не ставить, закручу этот баллон, потом будем заниматься. Да и при смене надо просто выпустить вверх пену, ну либо дырку сделать. А зато баллон не повзрывать будет. И припер все для этого. Короче, я до сих пор ничего не сделал. Так. Подписчик заезжал. Знаете, что еще понял? Вот здесь вот шпилька, которая уезжает назад. Она находится не на уровне до того, носика, но чуть-чуть. И каждый раз, когда ты так бы содрал и начинаешь пенить, и каждый раз приходится прочищать вглубь. Вот я решил, ее надо сточить вровень, да, и будет чик, содрал, и все, и погнал. Фигарить, зачастую там сбивается. Хоть посмотреть, как эта пена выглядит. Слушайте, при нанесении она прям вот приклеивается, прям не так, как пена-то вспененная. Ну да, пенится она меньше. Нет этого эффекта, потом прилегает, сразу на нее кладется другая субстанция. Но по факту-то, клеит.
Radio Monte Carlo. Вообще красота. Вот. Пошло оно прям. Пук. Все, он ровно. А там подтачивать, туда идти, гнать. Хлобысь между делом. Что хочу сказать, ребята, беру свои слова обратно. Вот, практика показала следующее. Очень она прям такая резиновая, вот реально резиновая. Нету вздутия, она не хрустит, видите? В отличие пены, смотрите. Вот пена взрывается, ну, значительно легче. Вот это вот уже прям по-серьезному. Ну, и прилипание в нее. Прилипание. Надо попробовать выровнять. Вот будет где перекос. Я попробую не вышкуривать, а больше здесь налить. Смогет она выровнять или нет. Интересно даже, да? А так, ну прям совсем другая. С учетом того, что цена практически одинаковая, не практически одинаковая. Кто-то покупает простую пену и по 600, по 700, по 700 рублей, да. Но вот за 500 рублей меня, в принципе, все устраивает. Ключевое, работать с ней намного, наносить, она прям вот наносится. И, знаете, вот пена бывает так, как бы наносишь, она как отлетает. А это прям вот прилипнет сразу же, прям шовчик такой. Прикольно. И да, решил я здесь сейчас, вот положил я там блок. Не буду я сейчас заниматься фигней, пилить его. Зачем мне это, ну, тратить этот блок? Блоков сотых привезу. Сейчас посчитаю, сколько мне здесь штук надо на эту плоскость. Привезу блоков тех. Ребята, нашел способ. Я же не ушел никуда. Вот, подложил я туда. Сейчас я поднимаю, она остается лежать. Чтобы не подтачивать. В принципе, это такое, знаете, сдавлено. Ну там вообще микроденс, короче. Главное, чтобы при опускании не прижалось. Да? И посмотрим. Так, ну все, вот она ровненько. Интереснее, чем точить. Оно сломается, оно лопнет. Время нагрузки не будет. Я не советую вам это применять в равноносящих стенах. Это для перфекционистов как раз. Чтобы даже дверной проем был идеально ровный. Все, пошел я. Нафиг. Ну чё, пришел я, пообедал. Да, здесь подложку только умудрил. Определенно эта штука, короче, слушайте, клей, да. К клею скажу, да, yes. И вот я сделал с подложечками-то. Нифига себе. Ну вот, видите, расстояние. Это несерьезно, чтобы тут вышкуривать. Тема рабочая. Я таких две сделал. Вот здесь вообще она на чуть-чуть вставлена туда. Нифига себе. Опять не выдрать оттуда. Держится это все мега. Все, нафиг эту точку. Занимался фигней. Буду, короче, стены делать. Не буду станок я собирать не хочу. Прям хочу положить тут блоки. Кто заметил, что я пилой срезаю. Эта пила заточена вверх. Заточена под лезвие. А знаете для чего? Это раньше мы строили. И джут. Надо было резать джут.
И как бы что, самое оптимальное, вот тебе вытачиваешь и отпиливание. Засекаем время. На самом деле, если не в таком положении это делать, нормально встать, отпилить, это вообще легко. Опа, на примерку становись. Sometimes you want to call it quits and then you say that this is a depression, but your time will come one day. Sometimes when you're down and there's no one else around, I hear you crying. Ха-ха-ха, да? Ха-ха-ха. Можем еще повкалывать. Тут надо вклеить, там это. Че там? Там надо уже вдаляк блок будет, ну уже все, проем. Последний ряд. Да? Вот высота, которая мне надо выйти. Ну, это финально. Вот та противоположная, такая высота стены этой должна быть. Здесь вот, ну, все, не стал. Сюда блоки привести надо. Это круто работает, ребята. Это вообще ништяковая вещь. Равняю эту стенку. Ну, геометрия, да, но по плоскости. Вот здесь вообще пошло. Я ничего здесь не подтачил. Вот этот только блок, да, здесь вообще практически все положено. Без каких-то либо этих. Видите, здесь он чуть выступает. Но это уже, знаете, мне надо, чтобы было, да, идеально. Эта сторона прям заподлицо. Тут, скорее всего, прям я хочу почему-то ламинат. А, я уже говорил, да, или не говорил? А, нет, не говорил. Я прям... Здесь планировалась лепнина на этой стене. И здесь тоже хотелось бы лепнину. Или здесь лепнину. Но я хочу прям почему-то прям ламинат. Который будет идти в длину. Здесь будет в длину. А здесь он будет как бы так подниматься на стену вертикально. Вот это будет офигенно, блин. Просто ты идешь сначала так, потом так. Клей пена тема. Беру свои слова. Вот я на практике. Я говорю, что я практик. Это крутая вещь, прям на нее ништяк. Баллон еще даже, вот смотри, сколько я выложил, по 3 полосы фигарю. Где он? Я не знаю, половина еще только израсходовалась. Вообще, да, там еще половина. Нахер эти замесы сейчас тут шпаклево, это проще подточить, но я вот приспособился, да, приподнимать, если вы внутренние кладки ведете. Ну тут такой зазор, что это, блин, детский. Вот оно не выровнено, а тоже с таким же зазором практически, ну плотно лежит, ладно. Но здесь щелочка такая потолще, ну фигня, детский, ну, ничего здесь не будет, ничего. Стены глухие, да. И они очень достаточно устойчивые даже. А, ну они склеиваются сразу. Все, я с монатовой удочки. Здесь что-то я идеально начал гнать, горбатого какого-то лечил. С другой стороны, мне все равно надо будет кантик один я выровняю и противоположный. Чтобы это будет одним монолитом. Поняли, здесь обои будут прерываться внезапно, но с острым углом. И сразу же разделение будет. Все как бы под одно прямое должно быть. Просто будет. Когда все ровно, оно все строго и круто.